Так, Фестер, здоровенько. Добрый, добрый всем вечер. А... Ты знаешь, что это кепка в угоне? что у тебя? Эта кепочка отработана мне лично по причине того, что продавщица, которая работала в том магазине, где я ее отработал, Оказалась, сука, когда увидела меня, что я захожу, просто посмотреть. Есть, подожди, видите? так это 289 это угон кепки. Я да? не проебал. Она лежала, это угон кепки. Она да. была, она была на, на манекене. Манекен нахуй манекен, за, манекен, за манекен никто то не выглядит. И... манекен че? не качнул, то есть все нормально, да. но он ага. тебе как подарил, да? Дал, считай просто стоял, говорит, братан, а ты тебе возьми, она твоя, блядь. Он стоял и ждал, когда я приду. А из-за того, что она на меня посмотрела, так отвратительно. То есть подожди, у тебя с манекеном ровно, он заяву не писал, да? Он просто, я шел, он мне сразу говорит, братал. Что она все, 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 все мне это твое? Я посмотрел все шмотки вот реально, блядь, у меня были бы, ну, просто песня. И, манекен мне говорит, братан, подходи. А продавщица, сука, сразу бах, типа, такая, говорит, подошла, типа, гроши покажи, типа, блядь, без груша я вас не То есть она сразу ко мне беспредятна. Ты скажи, так я с манекеном золотых, вы что, Я вот, типа, ну, я так как раз пытался, ну, я был так, как в состоянии эйфории. Она увидела, что я, типа, чуть не трезвый, она меня сразу начала с магазина. Тын-тын. Я вышел с магазина, из-за этого поступка ее, короче, гадского, что она мне просто так отвратительно, типа, встала, Ну, гадила, я, конечно. да, я вышел. Она тебя встретила, ну, как бы, не разобравшись Шука, вообще. Вадужу, меня тут... Ну, прикинь, ты заходишь в магазин, но а у вас деньги есть, что это Честно, за вопрос? Я, я хочу... зашел, может, зашел вообще просто погулять в магазин. Не, я хотел зайти, взять, вырвать вещь, позвонить в Германию, мне бы скинули бабки на карту. Это вот такая, а, была... а. у меня была вот такая вот идея, то есть, я говорю правду. А я... тут манекен, братик, тебе сам подогнал. То есть, да, он говорит, какие, какая Германия. Какая Германия, брат? Это, сука, короче, что, тебе будут писать какие, что ты брешь гроши, типа, нахуй ты их что ты их радишь. Нахуй тебе это, сука, ругаю. Братан, бери просто это твое, я тебя жду, блядь. Уже, сука, год вот стою, блядь, сохну. Ну, я тебя, сука, не дождусь. Я выхожу с магазина, иду в ларек, беру сигареты. Постучно. Закуриваюсь, курю сигарету. Потом снова возвращаюсь туда, манекен говорит, дорогой, привет, продавщица где-то проебалась, там далеко в магазине, там меня пришел э, хозяин, пиздел с ним. Я нашел, обмял манекена, короче, взял с кепку, я говорю, братан, благодарю, но все, все, остальное я не буду, потому что жалко этой, короче, пизды, блин, у нее бабки просто с ним зарплаты. Я, я типа, поступил по... То есть, благородно, по, по, -по, по -братски. Благородно поступил, но манекен, я понял. манекен говорит, да, братик. Ты правильно поступаешь. Так, только, кепка твоя. Кепочка называется как у нас. Короче, это этот, как его, армад.